Здравствуйте! Сегодня мы будем делать распаковку сменных фильтров для пылесоса Thomas Twin TT. Эти фильтры мы купили в интернет-магазине Розетка. Делаю распаковку. Гарантийный талон. Накладная. Очень длинная. И непосредственно сам фильтр. Теперь рассмотрим комплектации. Набор включает водоотталкивающий фильтр, пористый фильтр, фильтр МК, моторозащитный фильтр с решеткой-держателем и сам фильтр HEPA. Также в комплект входит подробная инструкция для правильной замены фильтров. Пылесос Twin TT мы используем более 10 лет. Приобретенные фильтры подошли идеально. Пылесос работает как новый. Мы довольны.